иное измерение русской культуры. Дмитрий Владимирович Веневитинов. Послание к Рожалину. Читает Евгений Бразов-Брюшковский. Я молод, друг мой, в цвете лет, но я изведал жизни море, и для меня уж тайны нет ни в пылкой радости, ни в горе. Я долго тешился мечтой, звездам небесным слепо верил, и океан безбрежный мерил своею утлою ладьей. С надменной радостью бывало глядел я, как мой смелый челн печатал след свой в бездне волн. Меня мучина не пугала. Чего страшиться, думал я, бывало ли зеркало так ясно, как зыбь морей? Так думал я и гордо плыл, забыв края. И что ж скрывалось под волною? А камень грянул я ладьёю, и вдребезги моя ладья. Обманут небом и мечтою, я проклял жребий и мечты. Но издали манил мне ты, как брег призывный улыбался. Тебя с восторгом я обнял, поверил снова наслаждением и с хладной жизнью сочетал души горячей сновиденья. (1824 год). Читано по изданию. Полное собрание сочинений Дмитрия Владимировича Веневитинова, изданное под редакцию Александра Петровича Пятковского, с приложением портрета автора, факсимиля и статьи о его жизни и сочинениях. Санкт-Петербург, в типографии Осипа Игнатьевича Бакста, 1862 год.